Длиннорылый продельфин. Имеет и другие названия: малоголовый продельфин, вертящийся дельфин, длинноносый дельфин, длинноклювое стенело. Латинское слово «стенело лонгвайрострис», что означает «небольшой тропический дельфин». Окрас преимущественно серый или темный. Размер небольшой 2,4 метра 79 килограммов относительно других видов дельфинов. Таксономия затруднена, в том числе из-за путаницы в названиях. Сегодня известно 4 подвида, но это не исключает существование и других. Между подвидами имеет место гибридизация, плавают нередко группами, активно общаясь между собой. Известны своими акробатическими прыжками. Длиннорылый продельфин подробно изучен как в дикой природе, так и в неволе. В прошлом множество животных этого вида погибало при ловле тунца. Это социальный вид, и особи образуют стаи, которые постоянно меняются и могут различаться по размеру. Живут в среднем около 20 лет, максимальный возраст, в дикой природе, составляет 26 лет.